Добро пожаловать в Charisma De Luxe, который предлагает комфорт и роскошь вместе с уникальным видом на Эгейское море. Отель Charisma – это идеальный вариант для любителей активного отдыха и спорта, особенно подводного плавания. Собственный пляж находится рядом с отелем, поэтому есть масса возможностей как для отдыха, так и для спортивных игр. Желающие смогут посетить школу дайвинга, где вас обучат безопасному плаванию. Также к услугам гостей бассейны, сауна и массажные кабинеты. Ресторан сервирует традиционную турецкую кухню. Вкуснейшую выпечку подают в кафе, а в пиано-баре гостям предоставляется возможность самостоятельно приготовить салат или другие легкие закуски. Дети хорошо проведут время в мини-клубе и на площадке для игр. Также для них есть отдельный мини-бассейн. Почувствуйте себя знаменитостью благодаря великолепному сервису в Charisma De Luxe. К услугам гостей пятизвёздочного отеля Charisma частный пляж протяженностью 60 метров и пейзажный бассейн с панорамным видом на Эгейское море. Прогулка до торгового и развлекательного района Кушадасы занимает 15 минут. Во всех стандартных номерах есть балкон с видом на море и гидромассажная ванна. В местах общего пользования предоставляется бесплатный Wi-Fi. Гости отеля Charisma De Luxe могут отдохнуть в крытом бассейне с подогревом, турецкой бане, сауне и салоне красоты. На пляже отеля можно заняться водными видами спорта и посетить дайвинг-центр. Завтрак, обед и ужин сервируют в виде шведского стола. В ресторане Moonlight подают блюда турецкой и интернациональной кухни, а в кондитерской Black Coffee – выпечку. В баре Пиано можно приготовить салаты на свой вкус и заказать обед по меню. Поздним вечером готовят суп и пасту. Отель Charisma расположен в 20 километрах от города Эфеса и в 45 километрах от городов Милета и Приеня. Расстояние до международного аэропорта города Измира составляет 70 километров. Расположение у отеля хорошее, очень красивые виды, рядом рестораны, бары, Мигрос и прочие магазины. Номера очень просторные, свежие, с хорошей новой мебелью и рабочей сантехникой. На телевизоре есть русские каналы. Ну а подобрать тур на любые даты можно по ссылке под видео в описании.